То есть сумма, которая пришла на фиму, это даже ну, не 20% того, что реально должно было. Пока со мной не будет произведен расчет, я не имею возможности выдать зарплату. Пока руководивший вторым ЖЭКом с октября 2010 года Юрий Пруденко стоял в стороне, его бывшие работники взяли инициативу в свои руки и представили всю картину своей частично оплаченной трудовой деятельности, как говорится, во всех красках. Все мы были на втором ЖЭКе. Уже маски наступа, путем сантажа заставил уйти в ЧП этот. Нет, не вес. Первое было это. Перу. Это было шокирующе. Вот после этого, говорю, вот экономия там налоги меньше платить. Так это получается уже уголовное, там нельзя не в состоянии платить налоги, там скрываются налоги, туда не налоги. Что такое быть участником? Мы раньше работали в государственном предприятии. Пошли к частнику. Я даже я не знаю, какое может быть экономически выгодно, если я частник, не приходит Юрий Иванович, возьми мне своих людей, я буду перечислять зарплату, тупо, а ты будешь платить налоги, да как это можно, какая моя выгода, мне головная боль, пенсионный фонд, налоговый и так далее, а я чисто тебе перекачаю денежку, мой какой то интерес. Да никакого-то интереса нет. То есть Юрий Иванович имеет там свой интерес в этой песне где деньги, которые приходят от жильцов. Я сейчас буду контролировать каждого своего жильца, сколько он будет денег отправлять в джек. Так получается? Пожалуйста. Так пожалуйста, ну сколько можно этой туристикой заниматься? 260 тысяч приходит в джек. 260. Куда делись? 250. Деньги? Куда не делись? А вот я их рассказал, я их нашел. Я а? не а? знаю, а? я рассказал. Да мы получим их. Юрий Пруденко пытался объяснить собравшимся, что идея перевода людей в ЧП не его. Он пришел в ЖЭК, когда эта схема уже работала. И менять, по его словам, он ничего не собирается. А предъявленные директором ЧП документы о выполненных работах подписывать не может, так как там якобы завышенные показатели прибыли. Да, работа выполнена, рабочие должны получать, но уже это два. Нет основания перечислять деньги. Нет формы на руках, нет счета. Будет счет, будет форма, и на счету на сегодняшний день уже это 82 тысячи, да? 82 тысячи, и они висят, ждут. Сегодня, что второй же, что пятый же, вот по этому объединению, ни копейки не тратится, ни на какие материалы, все идет за счет первого ЖЕКа. Эти два ЖЕКа пошли только на то, чтобы погасить до именно по зарплате, по налогам, тот, который накопили мои предшественники. Но ну, скажите, в чем тогда я виноват? Люди пытались получить ответ на свой вопрос, зачем их из ЖЭКа перевели в ЧП. Как выяснилось, с января договор с промтехмашпроектом расторгнут, и 56 человек добровольно-принудительно были переведены в другое ЧП «Перун». Для чего загонять в ЧП? Чтобы в ЖЭКе не через вообще люди. Для чего? Какой экономический эффект? за что не отвечать. Ни за что не отвечать. доклада зарплата должна быть, от у командира.